ознаменуем где-то половину нашего, так сказать, пребывания. Я не знаю, как. Я до завтра свободна абсолютно, поэтому не знаю, как. Есть самая короткая песня, которую я написала, на стихи Надежды Сосновской. И стихотворение называется «Половина лета». И написано оно ровно 15 июля, значит, в половину лета. Последняя фраза этого стихотворения просто так меня зацепила, что... Половина лета миновала, половина лет пришла под утро, половина счастья убежала, растворилась в лужах хитромудро. Разбежались песни по полянам, разбились друзья по заграницам, и никто не едет за туманом, и никто неделями не снится. За чертой